Всем привет, мы играем в Метель. Кто смотрел предыдущее видео, посмотрите. И попробуем пройти первую главу. Так. Ну, погнали, начинаем. Так, вот я появилась. Так. Открываем замок. Да блин. Ага. 3. Как у меня играю дулить, так что я не понимаю, как 3, 7, 9, 8, 3, 7, 9, 3, 7, еще 3, 7, 9, 8, 3, 7, 9, 8, 3, 7, 9, 8, 3, 7, 9, 8, 3, 7, 9, 8, 3, 7, 9, 8, 3, 7, 9, 8. Да, ключ вон там, он выходил, только вот он. Все, погнали. Так. Тут. Так. Какой там 3, 7, 9, 8. 3, 7, 9, 8. Три, 7, 9, 3, 9, 8, 3, 9, 8. 3, 9, 8, 3, 9, 8, 3, 9, 8, 3, 9, 8. Блин. Это меня отравили рекламой. Меня отравили... Давай, ну ладно. Так. 3, 7, 8, 9. 3, 7, 8, 9. 3, 7, 8, 9. Твою же мать. Да хватит. Блин. Еще раз. Так, надо. 3, 8, 7, 9. 3, 8, 7, 9. 3, 8, 7, 9. 3, 8, 7, 9. 3, 8, 7, 9. И 8, 7, 9. Да вы что, издеваетесь? Видимо, показалось. Все, погнали. 200 пароль. Наконец-то, блин. О. Так, надук. Так. Оп. Блин, что я сделал? Черт. Видимо, показалось. Ага. Погнали. Все, давай. Пойдем. А он пошли. Что-нибудь делать. Так.
А чем был торец? Так. Да блин. Это зачем? Я забыл все. Теперь она часть осталась. И где мне ее найти? Ничего не помню. Еще что-то было? Я не видел. Ладно, погнали. Валим. Все, мы почти прошли. Нам чуть-чуть осталось. Ладно, все. Погнали отсюда. Да блин. Нет питания. Давай. Нет. Все. Сейчас мы свалим. Нет. Что я сделал? Все, погнали отсюда. Пока. Ха-ха-ха-ха. Пока. Пока. Все, уходим отсюда. Ты, вырубка нос. Не. Как ты фигню делать? Ладно. Все, мы пошли отсюда. Всем пока. Мы уже прошли наконец-таки. И всем пока. Подписывайтесь на канал. И ставьте лайки.